Люди, что вы творите? Нельзя так обращаться с природой. Вы вырубили огромное количество гектаров леса ради своего блага, не подумав о будущем леса и его жителей. Очень много животных остались без крыши над головой. Огромное количество растений занесены в Красную книгу из-за вас. Только взгляните, это дерево, которое вы рубите, находится на грани вымирания. Это зубчатый дуб, он растет на склонах гор и оврагов, а вы погубили его. Извините, мы не знали. Больше такого не повторится. Мои молодые друзья, мы хозяева нашей природы, и она для нас кладовая солнца с великими сокровищами жизни. Мало того, чтобы сокровища эти охранять, их надо открывать и показывать. Для рыбы нужна чистая вода. Будем охранять наши водоемы. В лесах, степях, горах разные ценные животные. Будем охранять наши леса, степи и горы. Рыбе вода, птице воздух, зверю лес, степи, горы. А человеку нужна родина. И охранять природу значит охранять родину.